Всем привет, с вами опять я, Тимур Сумруков, и сегодня мы будем играть в волшебный лес. Начинаем. Погнали. Отмена, потому что я не хочу устанавливать ничего. Телек. Так, поливать не надо. Так. Ребята, напишите в комментариях, кто играет в волшебный лес, а кто нет.
Давайте как где-то вот там каменец. Так. Рубанок. Так, бог, бинок. Посажено 10 ромашек. Так, застроивается. Офигеть! Что это? Ёкарный бабачин! Так, строим это.
Посажено 10 дуванчиков. Что все на пары разошлись? Это для чего надо? Берем дикую природу. Я тоже его верну. Но зачем? Пока оно делается, я вам скажу сразу же. Меня забирает такой лес, все бабло, по-моему. Это одно и то же. Ну что ж, друзья, а на этом сегодняшняя серия по игре «Волшебный лес» подходит к концу. Я без видосов пока буду расширять, я вам скажу сразу же. У меня скоро закончился на пиар, и выиграл Ильяс, и никто не участвовал, как бы. Я знаю, почему никто не участвовал. Всем пока!